Общественность Хмельниччины приехала э, к руководителю, сложное название, прочитаю с таблички, Главное управление управления ДЭШ проц -пожив службы Хмельницкой области. Это монстр, который был создан недавно, когда вошло... Несколько структур, которые были раньше самостоятельными, ветеринарный контроль и подобные, фитосанитарный. И оказалось, что возглавил в Министской области заядлый и знаменитый коррупционер Грушко такое в себе. И поэтому все возмущены этим и приехали сейчас спросить у него, как вообще ему совесть позволяет дальше. Дальше на нем, э, вернее, дальше он пытается идти по карьерной лестнице, при том, причем, что на нем есть как минимум три уголовных дела, только что мы выяснили у депутата городского совета Хмельника. Три уголовных дела по разворовыванию земли. И несмотря на то, что он не привлечен к уголовной ответственности, не посажен в тюрьму, как он вообще сам себе? Кто же его крышует? Кто позволяет ему так открыто и нагло издеваться над государством? Потому что, по сути, назначение его сюда на должность ⁇ это жирный плевот государства нашей Украины. Потому что это приравнивается к тому же терроризму, который происходит, к той же оккупации, которая происходит в нашей стране. Потому что коррупционер. А кто такой коррупционер? Коррупционеры — это те люди, которые свою жизнь посвятили уничтожению Украины, а не созданию. Соответственно, это тоже, по сути, статья о терроризме. И этот человек, Грушко, сейчас возглавил этот орган государственный, клюнул нам, всем 40 миллионам украинцам, в лицо и сказал, что все так и есть. Мы понимаем, что полиция, прокуратура, СБУ и остальные эти судьи, они в основном свои продажные, особенно в таких ситуациях. Не всегда они берут взятки, но вот в таких ситуациях, вот Грушко, у него есть состояние, что он делал. Город Хмельник, курортный город. Там э, есть минеральное вещество Родон, которое влияет положительно на лечение человека. Там и э, так вот, земля очень дорогая, земля по 10 тысяч долларов квадратный метр. Он, будучи мэром Хмельника Миницкой области, просто разворовывал государственную землю, ну, переписывал на подставных лиц и продавал. Таким образом он стал долларовым миллионером. Далее на него было возбуждено три головных дела, которые, естественно, лежат, пылятся, потому что он купил всех и пропал. А теперь он воскрес здесь. И у нас сейчас вопрос, каким образом он здесь? У нас вопрос к местной прокуратуре, полиции, особенно СБУ. СБУ. Обратите внимание, вот здесь находится террорист. Почему вы не реагируете? Почему он до сих пор не арестован? Мы подозреваем, что, возможно, на вас давит такой себе нардеп Петр Юрчишин. Возможно. Петр Ильич, он вообще сейчас у него, он поехал с катушек. Он приходит, например, в Хмельники сейчас. Ранее, у него есть банда. Но эта банда как бы спала немножко. То есть не было этих активных действий. Но в последнее время он почему-то активизировался. Его бандиты приезжают к депутатам Совета, приезжают к другим людям которые депутаты. например, он загоняет в город, думаете, 60-тонные машины с комбикормом или зерном, или какой то молочной продукции, и гоняет по городу, дорог уже в городе нету, и дома возле этих дорог просели фундаменты. То есть люди скоро могут погибнуть в этих домах. Это все делает патриотизм, и это все делает Грушко, потому что Грушко – это его ближайший соратник, который выполняет все его приказы. Естественно, сюда он был назначен не просто так. Мы знаем, что Грушко, он через волю губернатора, то есть губернатор Кмельницкой области, его сюда поставили, чтобы наводить порядок, а он даже не может слова сказать, таких таких как грушки, он даже не может убрать, потому что, оказывается, его назначили через какие-то связи Ючишина Чишина в Киеве. И он сюда поставлен, с единственной целью, Петр Чишин сейчас хочет организовать свою империю молочную и бандитскими способами, рейдерскими, любыми он способами, он использует полицию для своих целей, он использует бандюков и так далее, хочет организовать свою молочную империю. Лужков здесь будет сейчас всех. И у кого есть документы, ну, и, естественно, у кого нет документов, первые под расправу попадут. Ну, потом начнут расправляться всеми, кто занимается молочной продукцией. Начиная от самого простого, у кого две коровы, и заканчивая крупными предприятиями. Этим сюда поставлен грушко, чтобы Юрчишин мог поднять под себя полностью Хмельницкую область по молочной продукции. У него уже есть несколько, а вернее, три района Миницкой области, которые полностью под ним. Он таким образом сейчас хочет А зачистить рынок Хмельницкой области молочной продукции и б, естественно, отжать на себя все предприятия по молочной продукции в Хмельницкой области. Вот для этого сюда поставили Грушко. И мы против, во-первых, того, чтобы вообще такие коррупционеры были на свободе, первое. Второе, мы приехали в Грушко просто посмотреть ему в глаза и дать понять, что больше его здесь не должно быть. Он не имеет права был здесь находиться. Его место сейчас в СИЗО. Например, в Виннице, потому что преступления совершались в Хмельнике, в Винницкой области у него там уже, его ожидает камера в СИЗО, Винницы. Что делает этот Грушко здесь? В Мельницке, возглавляя такой орган, который сейчас, как монстр, который может просто убирать все, тормозить любой бизнес. Не, ну, не, я я Ми вас запросили як депутата. Ваша думка: є губернатор, є ціла обласна рада. Людину не погоджують, людину не призначають. Людина фактично силою займає про... гражданіна, як, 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 то... як депутата. Наталія Вишнівська, як громадянин України, в першу чергу так я депутат обласної ради, але я є заступником корупційного бюро України Хмельницької області. Це всеукраїнська громадська організація з нашими колегами. Громадської організації корупція». ми співпрацюємо досить давно, і мені імпонує те, що не всі прохожують тепер на Хмельниччині щодо тих призначень, які відбуваються в області. Я прийшла подивитися і поспілкуватися з керівником даної структури в частині того, яким чином він бачить свою працю за відсутності узгодження з головою обласної адміністрації, адже має бути. Тандем. Мені цікаво почути коментар щодо тих обвинувачень, яких його звинувачують. Адже сьогодні, сьогодні в Україні і після революції якраз пробувалися ті речі, що громадськістю призначення мають бути узгоджені. На жаль, ці речі не відбуваються. Ми вимагаємо сьогодні в імені громади чути нови до і не ігнорувати його. зараз. Ми сподіваємося, отримуємо коментар і зможемо поспілкуватися.